Тот лес, как в сказке, был дремуч и страшен. Тот лес, как в сказке, был дремуч и страшен. Но как-то обитатели его взошли на небо по ступеням башен и в небе сотворили волшебство. Прекрасный город в бесподобном стиле, какого мы не видели вовек. Взлетали ввысь величественно шпили, и купола сверкали, словно снег. А в залах пели трубы и валторны, разгул, веселье, пьянка и гульба. Никто еще не знал, что смерти черной тот город обрекла уже судьба. Однажды, опьяненный вином столовым, поэт стихи фривольные родил, и в них неосторожным грубым словом старинное проклятие разбудил. Вот так, из-за какого-то поэта, чудесный город навсегда исчез, и в сумерках дрожащего рассвета стоял, как прежде, страшный, темный лес.